это веточка. И она нам пригодится. И я расскажу вам о том, как можно из веточек сделать костер. Это самый простой способ. Насобирать в лесу их всегда можно в достаточном количестве. Берем веточки, и с самого начала нам понадобятся самые тоненькие веточки. И веточки потолще. Смотрите, для того, чтобы начать, достаточно взять бумажку или целлофан, полиэтилен какой-то. В общем, в мусоре этого всегда полно можно найти. Кстати, вам нужна будет зажигалка, спички, кресало, любые штуки для самого огня. Ну, а дальше мы огонь переносим на носитель посильнее, повернее, попроще. И начинаем разгонять огонечек. Разгоняем его, разгоняем огонечек, постоянно подкармливая тоненькими веточками, легко воспламенимыми. Потому что он еще очень молодой, очень слабенький огонечек. Его подкармливаем так, чтобы разгорелся мощный огонь, способный поглощать большие дрова и давать много тепла. Это у нас печечка. Обратите внимание, я обжигаю консервные банки для того, чтобы потом можно было их закопать в землю, и они очень быстро стали бы удобрением. Потихонечку огонечки разгоняются, разгорается огонь. Вы видите пламень огненный. Это хорошо и красиво. По мере того, как пламень разгорается, сам огонь уже может принимать в себя более толстые веточки, и вы аккуратненько их укладываете. Если вы слегка зазевались и ваш костер затух, как вот у меня сейчас, его можно раздуть, покуда там есть уже жар, угольки. И пламень обязательно вспыхнет вновь. Когда уже хорошо все разгорелось, можно передвигать спокойно этот костер. Ну вот теперь практически уже огонь горит в печи, и ее можно назвать очагом. Она согреет нам и чай. А также можно закрыть эту крышечку, чтобы не было слишком жарко. Что ж, друзья, я немножко рассказал вам о том, как разжигать костры. Желаю вам удачи в этом благотворном деле. Грейтесь, варите еду и радуйтесь теплу.